Я в немцах такого не видел. И ощущение, что ты просто плывешь. Прям бомбит, сука. Этот автомобиль нам дали на короткий тест-драйв, буквально на один день. Но за этот день мы получили море очень интересных впечатлений, о которых будем рады с вами поделиться. Не забудь подписаться, поставить лайк, нажать колокольчик, а мы начинаем. Давайте прокатимся на этом прекрасном Volvo XC70 и посмотрим, как он себя ведет на дороге. Здесь установлен дизельный двигатель 2,4 литра на 180 сил. Он достаточно такой низовой. В салоне его не очень слышно, что очень радует. Вообще в этой машине хорошо сделана шумоизоляция. То есть вот мы едем, любые стыки, лежачие полицейские, почти не слышно, как работает подвеска. Это очень приятно. Первое, что ты замечаешь, когда едешь за рулем этого автомобиля, что подвеска супер мягкая. Любой лежачий полицейский, любая неровность на дороге проглатывается этой подвеской. И ощущение, что ты просто плывешь, что машина плывет по волнам, а не по какому-то разбитому дорожному покрытию, которое у нас обычно всегда в России. Вы беретесь за руль и ощущаете это прекрасное, прохладное кедровое дерево, которое мало того, что выглядит премиально, оно на ощупь очень крутое. И у меня ощущение, что я еду не в Volvo, а на каком-то Rolls-Royce. То есть реально вот этот руль создает такое впечатление роскоши, что я не понимаю, почему другие производители редко ставят такие классные рули. Салон выполнен из очень приятных таких бежевых коричневых материалов. Где-то пластик, где-то присутствует пластик под кожу. Есть вот такой вот приятный холодный алюминий. И кедровое дерево, которое присутствует не только на руле, но и на панелях автомобиля, в дверных картах. И в целом салон кажется достаточно роскошным для обычного европейского универсала повышенной проходимости. Это не представительская машина. На таких машинах не ездят олигархи, дети депутатов и так далее. Это обычная европейская хорошая машина для состоявшихся людей, кто достаточно неплохо зарабатывает. И роскошь, которую дает Volvo, несравнима с немецкими брендами. То есть я удивлен, что BMW, Mercedes, они выполнены в салоне гораздо хуже, чем Volvo. Мы вот сейчас едем, хоть на дороге много снега, воды, каша, мы все равно достаточно тихо едем. То есть машина хорошо звукоизолирована, как по аркам, так и по отсеку двигателя, так и по стеклам. То есть вообще в машине ехать очень комфортно, и дополнительный комфорт, как я уже говорил, создает подвеска. Вот мы сейчас идем по трассе, ни одной кочки, ничего, просто машина плывет, и это просто супер, это кайф. Что касается рулевого управления, машина достаточно неплохо рулится, но когда вы разгоняетесь быстро до 100 км в час, иногда ее нужно ловить. Это все из-за того, что подвеска мягкая, не сбитая, не собранная. Вы жертвуете хорошей управляемостью ради комфорта. В машине очень хорошая обзорность, то есть большое лобовое стекло, отличные большие зеркала. Зеркало заднего вида тоже отличное, и сзади очень большое стекло пятой двери. В него можно увидеть очень много, удобно парковаться. В машине есть парктроники, к тому же. Я свое мнение об этом автомобиле начну со слов: это альтернатива немцам. Я не понимаю, почему люди уперлись в немецкую тройку и все, кроме BMW, Audi, Mercedes, ничего себе там не рассматривают. Если мы говорим о немецких брендах. Volvo на голову выше по качеству материалов, по качеству шумоизоляции, какая это бы ни была модель. XC70 тоже входит в этот список. Мы чуть-чуть сейчас попозже пройдемся по материалам в салоне, но это просто сказка. Далее, дизельные двигатели. Отлично ходит, 300-400 тысяч километров, жора масла нету. Главное, как всегда, во всех двигателях следить, правильно обслуживать, следить за турбиной, следить за конструкции нагнетаемого воздуха, потому что у Volvo очень много патрубков, может где-то что-то подсекать. Обязательно при выборе на вторичке смотрите на эти проблемные места. При выборе данного автомобиля не поскупитесь сделать эндоскопию, потому что существует такая проблема, как трещина в блоке цилиндра. Нужно делать эндоскопию, тщательно проверять этот момент. Несмотря на то, что вольвовские дизели реально считаются прям мега надежными, все равно
нужно тщательно за силовыми агрегатами следить. По коробке у нас здесь стоит обычный автомат Aisin, японский, даже тойотовское масло подходит, оно, кстати, дешевле, чем оригинальное вольвовское. Щелкает передачи, да, это делает не так быстро, как это делают роботы DSG. Это я сейчас уже делаю отсылку к Audi A6 Allroad. Это именно с этой машиной сравнивают Volvo XC70. Потому что других универсалов повышенной проходимости я больше не знаю. При этом XC70 на рынке существует довольно давно. Вот этот у нас вариант 2008 года до рестайлинг. У нас есть еще рестайлинговые версии. И если мы на вторичке сравним эти два автомобиля, ну, они разные, по сути. То есть, если мы берем A6 Allroad, вроде как, да, это универсал повышенной проходимости, но все-таки подвеска заточена под такую рулежку. Навряд ли вы на Audi полезете куда-то там в оффроуд. На этой же машине это можно спокойно сделать, но при этом у вас абсолютно не рулежная подвеска. Машина не предрасполагает к быстрой езде. Это машина для комфортной езды по городу. Возможно, выехать на дачу, проехать там какую-то лужицу в деревне, да, не беспокоясь. Вот у нас сейчас зима, были морозы, были снегопады. Полный привод работает на ура, гребет. Ты не задумываешься о том, по какой поверхности ты едешь, тебе абсолютно все равно, потому что ты знаешь, что ты практически везде проедешь. На шестой, ну не знаю, она стоит дороже, она будет дороже в обслуживании. Там уже, по-моему, 249 сил, 3 литра дизеля идет. Да, он пуляет, несомненно, но философия этих машин разная. Я считаю, что неправильно сравнивать эти две машины. И по сути получается, что у Volvo XC70 нету конкурентов. Ни у кого из брендов нету аналогичной машины. Что касается дизайна этого автомобиля, мне он очень нравится. Он выглядит достаточно современно, хотя машина 2008 года. Как вы понимаете, внешка — это вещь субъективная. Напишите в комментариях, как вам дизайн этого автомобиля и вообще модельного ряда Volvo. Что можно отметить в этом автомобиле? Здесь стоят хорошие ксеноновые фары, в дорогих комплектациях они еще адаптивные. Узнаваемая радиаторная решетка с большим логотипом Volvo. Здесь, конечно, очень большие отверстия, куда попадают камни. Если вы будете ставить сетку, двигатель может при этом перегреваться. То есть радиатору нужно много воздуха, и так задумал производитель. Перегреть двигатель будет стоить очень дорого. Поменять новый радиатор — это всего 10-15 тысяч. Машина вытянутая. Это универсал повышенной проходимости. Здесь высокий клиренс. Багажник Volvo XC70 просто огромный. Вы посмотрите, какая там длина. Туда можно залезть полностью. Отлично вообще. Здесь есть вот такие вот проушины, куда можешь что-нибудь зацеплять. Есть розетка. Багажник с сервоприводом открывается, закрывается с кнопки. Про это даже говорить не стоит. Машина очень технологичная. Мне нравится вот этот вот силуэт фар. Он очень узнаваемый у Volvo, и у более современных моделей они становятся чуть тоньше, появляются LED-лампочки, но эта задница, она выглядит современно. Нельзя сказать, что это какой-то старый допотопный вольвовский автомобиль. Если поставить более большие колеса, можно спутать с какой-нибудь старой XC90. Двери очень тяжелые, очень массивные. То есть, во-первых, посмотрите, какие они толстые. Подойди сюда. Вы посмотрите, какая толщина. Вот так закрываем. Оп. Закрывается даже как-то премиально. А здесь также есть подготовка под наши российские дороги. Вот эти вот вещи спасают пороги и нижнюю часть дверей от реагентов. На крыльях есть пластиковые фендеры, которые вас защищают от мелких ДТП. Они также помогают крыльям долго не гнить. Бампер в этой машине очень многосоставной. Здесь около 20 деталей различных, и он очень дорогой, поэтому обязательно держите дистанцию, не попадайте, пожалуйста, в аварии на автомобилях Volvo. Также на крыше установлены рейлинги, на них можно закрепить багажник, возить сверху что-нибудь в кофре, или там лыжи, велосипеды, что угодно. В основном вот в Европе на Volvo возят как раз велосипеды, их можно, кстати, сзади прикрепить, фаркоп поставить, то есть машина универсал, и она универсальная во всем. Давайте пройдемся по ценам на этот автомобиль.
Низ рынка начинается именно на дизель от 700 тысяч рублей. Вы можете купить бензиновый вариант, но они мега неликвидные, вы потом заколебетесь это все дело продавать. Дизель, полный привод, запомните, Volvo и дизель и полный привод. Это единственный ликвидный вариант на вторичке. Volvo XC70 была только полноприводной, но вот были модификации и бензиновый, и дизель. Итак, низ рынка у нас 700 тысяч. Ну, понимаете, что у нас продается по низу рынка. Верх рынка до рестайлинг, это и плюс переходные модификации, это 1 1 100 000, при этом, извините меня, пробеги будут 200, 200 плюс, очень сложно найти. Очень много по городу катается XC70, но их очень мало продают. Это говорит о том, что это очень хороший автомобиль, который держат подолгу у себя в семье люди, либо вот у меня вот соседка, мама ездит на таком автомобиле очень долго, вот сколько я ее знаю, там лет 10. Очень долго эти машины задерживаются у одних владельцев. Поэтому, чтобы найти реально хороший ухоженный вариант, вам нужно мониторить рынок. Мне кажется, если кто-то ищет себе машину на каждый день и хочет при этом на ней путешествовать, ездить на дачу, закупаться стройматериалами, этот автомобиль как раз подойдет, потому что на нем и удобно путешествовать. Очень много сумок можно положить в багажник. В эту машину влезет очень много стройматериалов, если вы собираетесь делать ремонт. И каждый день на ней ездить комфортно. Она дизельная, у нее небольшой расход. Она не сожрет у вас много денег. То есть эта тачка универсал, и она универсальна во всем. Игра слов. Ну, реально машина дарит приятные эмоции, очень комфортная, мягкая. Я понимаю теперь людей, кто покупает Volvo, потому что, по сути, Volvo – это машина, которая есть в каждом дворе, но многие люди ей почему-то не интересуются, не смотрят обзоры, не ходят в салоны, не берут на тест-драйв. Но я вам говорю, как-нибудь проедьтесь, сходите к дилеру, либо возьмите у своего знакомого, вы поймете, что это реально крутой бренд, и, на мой взгляд, он достаточно недооценен. Сиденья здесь, кстати, похожи на американские такие, чтобы очень большая подушка, такая прям очень мягкая кожа. У нас здесь есть вентиляция, то есть летом у вас ничего потеть не будет. Есть подогревы, естественно, есть электрорегулировки. Вы спокойно можете настроиться ровно так, как вы хотите, ровно под себя, найти свою идеальную посадку. Я вот практически сразу нашел, у нас примерно с Алексеем одинаковые посадки. Очень хорошие подголовники, именно те, которые я бы хотел видеть, например, в своей единичке, потому что когда я еду по трассе расслабленно, у меня голова вот так вот немного приподнята. Здесь же подголовник построен таким образом, что у меня голова прям ложится на этот подголовник, и мне очень прям кайфово ехать. У нас очень хорошая шумоизоляция. Вы посмотрите, какие у нас дверные карты толстые. Вы где встречали такие дверные карты? Я в немцах такого не видел. Машина прям сделана из реально премиальных материалов. Почему люди так упираются в немецкую тройку, несмотря на эти автомобили? Ведь, речь не только про XC70, да, есть S60, S80, есть достойные автомобили. И, например, в том же рестайлинге там уже у вас тоже и будут и экраны, будет немного усовершенствованный руль, ручка КПП. То есть я считаю, что просто по материалам вообще Volvo на голову выше немецкой тройки. Да, здесь будет устаревшая у вас мультимедиа, согласен. Вот эти все кнопочки, фон, что-то там такое. Но вот эта, кстати, тема с обдувом очень интересно обыграна. Мне вполне нравится. То есть здесь ноги, туловище, обдув головы. То есть очень прикольно. У каждого своя крутилочка есть. У нас все, правда, такой маленький мониторчик, на который все выводится, но все равно очень приятно все это сделано. Очень приятные кнопочки. Я бы не сказал, что это какие-то дешевые кнопки, как, например, это было в RAV4, да. Здесь они очень мягкие. Нажимаешь, все прям вот подогревы, вентиляция, у вас все здесь есть. Вот даже ручка КПП у нас тоже вот из такой кожи сделана. Здесь тоже вставочки. Очень приятно все это сделано. Прошу отметить, 250 тысяч километров пробега.
Да, у нас здесь есть потертости, здесь есть потертости, но вот здесь, обычно здесь, всегда трется человеческая рука и слева, и справа, но приятная кожа, и видно, что она не затерта. Здесь у нас, как и в любом автомобиле, наверное, уже премиум, ближе к премиум сегмента, здесь уже есть управление магнитолой. Вот у нас здесь есть круиз-контроль, который, кстати, можно здесь прибавлять скорость, убавлять, то есть не нажимая на газ. Здесь у нас управление магнитолой, переключение треков, ответ на звонки и, в принципе, все. Кнопочки тоже приятные. Они именно такого размера, вот там под мой палец, да, очень удобно. То есть они не такие прям большие и не мелкие, как, например, это есть в BMW. Они вот прям вот так, как надо. Хотел бы чуть-чуть поподробнее поговорить вот о материалах. Посмотрите, какие они очень мягкие, коричневая кожа, везде кожа, вот дерево здесь тоже все такое мягкое. Торпеда у нас тоже, она жестковатая, но она все равно мягкая, прям очень хорошо у нас все подогнаны, все материалы, и самое главное, ничего не скрипит. В максимальных комплектациях у вас может быть здесь выдвигающийся такой монитор, но он допотопный, скорее всего, там просто есть обычные карты, и информация дублируется, там показываются треки, радио, особо никаких функций он не добавляет. Но все равно для 2008 года это жир. Для тех времен реально была очень нафаршированная. И сейчас такие машины реально можно найти на вторичке. Они продаются в рестайлинге уже, да, там в торпеде был встроен монитор, другая ручка КПП, другой руль. Но в целом машина осталась по функционалу такой же. Я вот хочу к чему-то придраться, но я не могу этого сделать. Да, у данного экземпляра чутка вот здесь протерта кожа, но это скорее вопрос к отношению владельца, да, к этому автомобилю. Потому что у меня, например, руль в BMW в идеальном состоянии для своих лет. Здесь ручка КПП немного, конечно, протерта. Единственное, наверное, все-таки можно придраться к мультимедии. При этом музыка здесь у нас очень хорошая, но не DIN Audio. Здесь есть в максимальной комплектации DIN Audio. Вот она долбит нормально. Это долбит хорошо. Мне понравилось. За счет шумки очень хороший объемный звук. Мне очень понравилось. Не к чему больше докопаться. Я вот не знаю. Трогаешь материал, все приятно, все мягенько. Ничего не скрипит. То есть открываешь, здесь у вас подсветочка, алюминиевые ручки. То есть вот оно все в мелочах, оно все продумано. Во многих машинах вот есть включение левой подсветки, да, салона, и правой. То есть по отдельности можно общую включить, да, по всему салону, а можно вот слева-справа. И именно Volvo она светит реально в левую сторону салона. Просто когда в остальных автомобилях бываешь включаешь, но она светит как-то посередине. И вроде ты включил, а вроде и света не получил. А здесь оно именно так сделано, что светит именно на тебя, именно туда, куда тебе нужно. Общее впечатление складывается об автомобиле вот из мелочей. И все мелочи здесь продуманы инженерами тех годов. Еще один немаловажный момент – это стоимость бэушных запчастей на вторичке. Капот здесь, например, у вас алюминиевый. Не дай бог вы его чуть-чуть замнете, вам придется отдать 30-40 тысяч рублей. Это без покраски, это просто стоимость деталей на вторичке. Дальше. Фары крепятся на таких специальных двух кронштейнах. Их прут просто пипец. Я общался с людьми, которые занимаются разборкой данных автомобилей, он говорит, все фары сметают просто в лед, потому что их прут просто невозможно, как бьют боковое стекло, открывает капот, два кронштейна выдергивают, фару вынимают, все, она на продажу улетает. Стоимость бокового зеркала, не поверите, стоит 15 тысяч рублей, от 15. Это обычное зеркало. Если мы берем зеркало с функцией Bliss, это контроль слепых зон, то стоимость такого зеркала будет составлять 25-30 тысяч рублей. Чтобы вы понимали, крыло на этот автомобиль стоит 15-20 тысяч рублей. Это очень дорого. Оптика, адаптивная оптика стоит от 20 тысяч рублей. Когда вы берете бэушный автомобиль, лучше делать дополнительные замки, либо гравировку на фары, гравировку еще, не знаю, на какие-нибудь элементы, что еще здесь прут. Но стоимость запчастей именно на вторичке очень прям высокие.
как послесловие, да, я для себя давно уже решил, что когда мне будет 40 лет, я себе куплю XC90, потому что сейчас, мне кажется, эта машина достаточно старперская, хоть она выглядит современно, но мне пока не нужна такая огромная машина, достаточно дорогая. Но в старости, в более зрелом возрасте, я бы себе точно хотел иметь Volvo XC90. Напишите в комментариях, какой Volvo вы хотели бы себе купить в будущем, или если у вас сейчас есть машина Volvo, напишите, какой у вас автомобиль, что с ним интересного происходило, какие у вас вообще впечатления от владения этим автомобилем. Нам будет интересно почитать, потому что я первый раз именно вот за рулем Volvo, и мне интересно, что об этом думают другие люди, наши подписчики. Вот такой интересный семейный автомобиль был у нас сегодня на тест-драйве. Не забывайте писать в комментариях вопросы по этому автомобилю, мы будем рады ответить. А также, если вы сейчас рассматриваете к покупке этот автомобиль и ищете его на Автору или Авито, вы будете огорчены, потому что этих моделей там будет мало. Но если вы будете долго, упорно искать эту машину, вы обязательно найдете. Желаю вам всем найти свой идеальный Volvo. С вами был Алексей Козяков, Алексей Мамаев. Не забывайте подписываться на наш канал, ставить лайки и нажимать на колокольчик. До новых встреч! Подпишись на вум-вум-вум. Подпишись на вум-вум.